Почему собака прижимает уши? Это не просто милая мордочка, это язык тела, и он очень честный. Страх или тревога, громкий звук, незнакомый человек, новая обстановка, и уши сразу назад. Собака будто говорит: «Мне не по себе». Подчинение. Так питомец показывает: «Я не конфликтую, я дружелюбен». Сильные эмоции. Иногда уши прижаты от перевозбуждения. Радость тоже бывает слишком, особенно когда вы пришли домой. Боль или дискомфорт. Если уши прижаты постоянно, а собака вялая или не дает трогать голову, это повод насторожиться и обратиться к врачу.